каких-то химикатов, чтобы было вкусно. Разные шоколады, белые, ванильные и, и разные конфеты. Сосательные, жевательные и так далее. Ей какая-то шкода цукару? Не, Если их переешь, то будет болит живот. А сколько треба есть цукару? Где-то по одной в день и по две из сиропа. Трубочка, потом добавляет сиропы в каждую и получается карамельки. А потом разрезают быстро. И потом получаете карамельки и замотает их у фантики. А есть яка шкода Да, есть. Ну, может заболеть зубы и может появиться кариес. Из чего выготовляют цукарка? Из мармелада и шоколада. А есть какая шкода от цукарок? есть. Зубы из него болят и выпадают. И еще могут выпасть зубы навсегда. И тебе могут дать золотой зуб. Еще надо за, да, давать по одному конфеты, потому что, потому что они могут дать пришкоду. Да, они могут тоже шкоду сделать. Такую, которую никто не сможет сделать. Ничего невозможно из них взять. Можно и такие цукерки есть, которые... Они ликуют здоровье, да. Они от кашля спасают все. Да и Ну, можно сказать, что они вкусные, ну, дают пришкоту. Из мармелада, шоколада, молока, сиропа всякого. Ей кашкуда ведь цукарок. Ем. Что а зубка портится? А скільки потрібно їсти цукерок? Дві. А е, які твої улюблені цукер? І Із чого виготовляють цукерки? З шоколаду, із сиропів, із мармеладів, і, ладок, і з овощів. – А є яка шкода від цукерок? Да. Уже заболит горло. И потом ты будешь болеть. А сколько можно есть от цукаров? Сколько мама скажет. Со всяких сладостей. Ну, там, сиропа в середине, а потом желе так закрутить, а в середину кладуть там варенье, например, такое сладкое. А какие ты любишь э, цукерки? Э -э, соколадка, там чупа-чупсы, всякие еще, железки, такие. А есть куда я косить цукару? Э, есть. -э. Они сходят зубы.